Возьму документы. Я даже откат, блядь, еще один. Каким движением руки положу документы обратно на правый карман штаника. Тихо. Ребята, кто из вас Мартин Гаспарян? Никто с... Это поставлено звуки из микрофона. Укажите, пожалуйста, напарниках армии. Будьте добры, да. Армию укажите. Армия, да. Пиздец, я же смеяться больно, блядь. Я извиняюсь. Повторю анекдот. Заходит улитка в бар. Кто-то откатит? Да-да-да. Пройти дропни.